Ну это от метлы, которые меня били, походу. Да, они меня просто и по ногам, по всему побили. Ну просто я им рассказывал, что я спортсмен, да, и они меня били поэтому по ногам. Не, на начале уже нет, вот тут еще есть. Когда война началась? У нас не закончились продукты уже на первой неделе, и я начал возить с соседнего поселка, ну, с фермы молоко возил, возил, и потом мне позвонили из города, сказали, что мой директор сказал, что можешь ко мне поехать, взять у меня продукты, которые тебе нужно забрать, ну и все, что тебе нужно, можешь взять. Набрал бензина, ну, получается, да продуктов каких-то взял в городе и поехал же обратно к себе в поселок. Вот, заправил машину и уже потом ездил на машине, так ну, неделю где-то возил продукты из города в поселок. И 16 числа, получается, я ехал из города, уже вез, получается, продукты. Проехал первый русский блокпост на поселке Цуповка и второй уже у нас в самом в поселке возле переезда меня догнала УАЗ, буханка, да, с нее выбежали военные, Ух, завязали мне глаза, руки, говорят, все, Алексей, доездился, ты на город любишь ездить. Говорит, туда же никого не пускают, получается, э -э и не выпускают, как ты туда ездишь? рассказали, что у меня там две собаки, что с мамой я живу, да, говорят, все, сейчас будем выяснять от тебя конкретно, что ты там, как ты так ездишь, если никто не ездит, вот, завязали, забрали все документы, все, наличность, да, машину, ключи от машины, и все, и кинули меня в свою буханку, и отвезли, получается, в наш вокзал, то есть в центре поселка, да, вот, бросили меня, получается, в подвал этого вокзала, Ой, и рядом со мной был, получается, в военной форме человек, да, вот, и они его начали бить. Э, типа, как ты ездишь, что там в городе творится, я же им рассказываю, там, ну, работают коммунальщики, убирают это, э, говорю, ну, всю территорию, да, супермаркеты работают, аптеки работают, они меня бьют, говорят, такого не может быть, у нас совершенно другая информация, вот бьют-бьют, а в это время заходит, ну, другой военный какой-то, говорит, ну, с моим телефоном, говорит, тебе звонит э, какой-то диабетик, я объясняю ситуацию, говорю, так и так, я же везу лекарства для маленького мальчика, да, ну, в соседний поселок, говорю, нужно передать. Вот. А он говорит, нет, ты сейчас думай не про того маленького мальчика, а думай, как самому остаться ну, живых. И пришел конвой, Получается, другой, да, и взял там какой-то ну, военный, говорит, сейчас мы будем с вами по-другому разговаривать, да, взял меня, привязал, ну, у меня руки были связаны, он меня привязал к батарее, да, получается, и начал метлой же бить, говорит, там, ты на Майдане прыгал, я говорю, нет, он, говорит, бьет и говорит, ты прыгал, потом задает вопрос, там, 8 лет, где ты был, там, ты почему не защищал Донбасс, там... Ну, то есть бил меня, бил, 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 я же ему вопрос говорю: а что я должен был делать эти 8 лет? Он говорит, ты должен был защищать Донбасс там, ну то есть ты должен был за нас воевать, а ты сидел здесь. И после этих слов, когда да, он вот, сказал, вот так меня ударил сильно, что у меня, получается, скотч сзади развязался, да, и, ну и руки получается одна рука отпала, вот. а параллельно что тоже переключились они на вот этого военной форме человека, да, и тоже его били так сильно били, что ему аж ну плохо стало, что он аж под себя пошел, ну, то есть и потом переключаются на меня, говорят, видишь, твой друг уже там и обоссался, получается. А у тебя даже признаков нет. По-любому какой-то азовец, там нацист стопроцентный. И начали меня еще сильнее били-били. Так, со второго, на третий день людей еще привозили, да, каких-то. Тоже били-били с -били. 16 числа, да. И 18 меня выпустили, вот, получается, 18 днем по-моему, выпустили. Ну, 16-го днем я попал, и 18-го днем меня выпустили. Так вот это же я у них просил еще воды, сколько, ну, всегда, дайте хоть капли воды, да? Они говорят, ты нацист, ты там казачок, ты на Майдане прыгал и тебе кто-то другой воды даст, но не мой, другая смена. И так, ну все говорили, никто так и не дал воды за эти три дня. Военные же такие, вот получается, взяли, при, перегнали мне машину, да, и, ну, я говорю что там у тебя есть, забирай и едь. Сел в машину и уже на машине поехал на Золочев, да, ехал по, по вот этой горе до Золочева, там сколько не доезжая, километров шесть встретил уже, ну. Сначала танк проехал русский, сломанный в поле он был, а потом уже от этого танка километры где-то был Nissan Patrol с нашими военными, я же им вот это ух, все рассказал, да, все показал. Они меня накормили, напоили, там позвонили куда надо, и я до Харькова уже доехал, слава богу, нормально. И сейчас вот в Харькове уже туда, ну, уже в Харькове все хорошо со мной, да, в принципе.